Олесь, привет. Привет. Д. Взять силы, чтобы пробить бизнес. Я думаю, что в первую очередь это вдохновение приходит от желания что-то изменить, угу. изменить или для себя, то есть ты хочешь лучше жить, ты хочешь наконец-то купить себе iPhone, например, ты парень, да, или ты хочешь так. повезти девушку в ресторан, или это вдохновение приходит от того, что хочешь изменить ситуацию, например, тебя что-то не устраивает в сервисе, в продуктах в конкретной нише или рынке. И ты понимаешь, что можно лучше. Или ты видел, что можно лучше. Я думаю, что это два основных мотива, которые побуждают человека начинать, то есть стартовать. Поэтому угу. нужно искать вдохновение, просто либо менять что-то для себя, ставить свои цели конкретные, возможно, вы мечтаете, чтобы ваши родители больше никогда не работали. Это вас дроит в первую очередь. Потом у вас уже цели по компании появятся и все остальное. Либо, либо вы сразу хотите что-то сделать в индустрии серьезно. Все, определились, куда в какое направление, начали пробовать. Якщо вот цей драйвер є, то тоді ніякі трудності не знають, як не хочеш реально реалізовувати. У тебе є щось більше, ніж просто заробити 1000 доларів. Угу. А що робити, якщо десь після двох місяців сили починають вже покидати там, підприємця? Тобто він, там, какие складывающие еще такое. такая. Ну, вот интересная штука на самом деле, я, может быть, даже эту, эту идею первый раз здесь расскажу. Эм, в компьютерных играх обычно, когда ты проходишь игру компьютерную, да, так. там много уровней, у тебя с собой есть какой-то арсенал каких-то вещей, угу. это может быть или оружие, или броня, или какие-то суперсилы, или что еще, и ты его с собой носишь и по ходу используешь. Я считаю, что у предпринимателя должен быть свой арсенал таких вот вещей, которые он с собой несет, по, пока он занимается бизнесом, угу. и которые его поддерживают. Это может быть окружение, в первую очередь, то есть, если рядом с тобой люди, которые занимаются бизнесом, которых получилось, то два месяца работая, имея там упадок сил или энергии, да. общаясь с своим очередным другом, у которого все получается, ты снова включаешься, понимаешь, что все нормально на самом деле, у других получается, у меня тоже получится. Mm -hmm. а, второе — это менторы. Менторы могут быть как лично индивидуальные, с кем ты работаешь, так и виртуальные. Ты можешь смотреть просто YouTube-канал какого-то человека, даже как вот этот YouTube-канал, да, yeah. и вдохновляться идеями людей, у которых что-то получилось. Третье — это книги. Четвертое, какие-то платные или бесплатные программы и курсы. То есть uh -huh. ты можешь найти бесплатно в интернете, можешь купить более глубокие. То есть, по сути, себя нужно окружать, напитывать все время контентом, который показывает тебе, что, а, у многих это получилось, б, вот что нужно сделать, чтобы получилось. И эта штука, она не, не дает тебе расслабиться. Но очень важно вернуться к тому, что, если ты двигаешься, не имея конечную цель, большую серьезную цель, у, у тебя нет внутреннего драйвера, то даже вот этот арсенал может не сработать. Uh -huh. То есть изначально причина, зачем делать бизнес, должна быть настолько сильной, чтобы через 2-3 месяца у тебя, в принципе, ну, у тебя даже не было мысли, что что-то может угаснуть, как может угаснуть. Ты просто бомбишь, ты хочешь эту штуку реализовать. Ну, Кому-то, может быть, хочешь сделать выставку какую-то крутую, да, и из этого начать свой бизнес. И он живет и бредит этой мыслью годами, он ее занимается, пока она не сделала. Кому-то может интересно начать строить какие-то инновационные коттеджи. И вот он хочет добиться этой цели, он идет, бьется лбом в двери, mm -hmm. в каждое, чтобы ему открыли, он получил где-то, может быть, деньги, где-то менторство, где-то людей, где-то технологию. И он этим занимается, это может занять больше, чем 2-3 месяца. Поэтому просто эта идея, к которой ты идешь, должна быть она настолько сильная, чтобы у тебя даже не было мысли, что что-то может быть не так, типа у тебя энергия вдруг упала, как, как может энергия упасть. Вот. Ну а параллельно, если у тебя есть вот эта идея, этот арсенал, я думаю, это такая гремучая смесь, которая позволяет двигаться быстро.